Меня зовут Любовь. Я мама ребенка с особенностями. Мы попали под обстрел. Началась бомбежка, полетели снаряды. Все поубегали. Ну, а мы пока с Богданом развернулись, пока выбегать все это застало нас на порожке. Это частный дом был. Снаряд попал в соседний двор. Я его просто сбила с ног и упала сверху. Я больше выхода не видела. Я не знала, что будет дальше. Это настолько страшно и жутко. На следующий день после этого всего он перестал ходить, говорить, выражать эмоции. Он просто сидел как мумия. Глаза в другую сторону, в одну точку. Все. Физических каких-то травм там не получил, но получил вот такой вот испуг. Потом получилась у нас инвалидность. Сложно быть в обществе, которое не готово воспринимать таких деток. Школа ⁇ это, конечно, очень для нас тяжелая вещь. Дети обижают без зазрения совести какой-то вообще. Были даже случаи буллинга, когда не было учителя рядом, шли по лестнице и с ноги дали ему голову. Мне хочется кричать, даже не знаю, что и кому, но мне хочется, чтобы его не трогали, ведь он то ни в чем не виноват, он не родился даже таким. Это все вследствие войны. Все мое время уходит исключительно на ребенка, на занятия, на реабилитацию, потому что мне очень хочется его восстановить. Каждый день занятия разные, каждый день какие-то кружки. Ну, мы потихоньку, вот уже 7 лет почти, мы вот добились многих результатов. Я, наверное, своим так, ну, вот каким-то успехом, там, победам я не радовалась так. Самое, наверное, долгожданное слово «мама», я так его ждала после этого случая. И когда он заговорил, я, наверное, была самым счастливым человеком. Мне очень понравился проект взаимопомощи э, матерей. Мы там встречались с мамочками, нас было 12 мамочек. У всех детки с инвалидностью, у каждой инвалидность разная и разная по тяжести. Но вот эти встречи настолько помогли, настолько какой-то прям Неиссякаемый источник энергии. Вот ты вот общаешься, там, разговариваешь, делишься своими историями, там переживаниями, там тебе дают какие-то советы. Вот. вот это общение, общение с психологами очень хорошо помогло.